Ага, хорошо, спасибо. Итак, масло залил, холодный двигатель. Масло верхняя метка. Завожу. Ну, звук как был, так и остался. Он не стал, не поменял ни частоту, ни тональность, ничего, все осталось как и было. Сейчас обороты чуть упадут, его станет лучше слышно, наверное. Лампа горит. Вокруг машины обойду. Так, смотрим. Третий, вот это третий. Ну, царапины, не знаю, как вы их там заснимете. Ну, царапины ногтем прощупывается. Не, ну они можно надо попробовать камеру поставить. Может так увидеть, да. Но это надо подсвечивать. Угу. Не-не-не, не камеру, а цилиндр. Это видно, видно. Цилиндр. Да. Это. Поршневая, ну, клапан не видно. Сейчас. Клапана. Вот они, клапана. Вот третий цилиндр. Вот, в ужасном состоянии. А, это первый. Четвертый, вот третий. Вот третий. Ну, тоже плохо видно. Он не просвечивал.